Далее у нас идет суринамская пипа, внешний вид которой и так неприятный, а вот процесс рождения ее детенышей и вовсе отвратителен. Потомство самки вырастает из икринок под кожей ее спины, после чего детеныши уходят, оставляя после себя эти кратеры. Примерно так же поступает самка паука-волка. Она носит детей на своем брюшке, что делает ее и без того неприятный вид еще более омерзительным. Вы только посмотрите на это, боже, просто жуть! Если паучиху раздавить, то ее дети разбегутся словно муравьи из потревоженного муравейника.